И если он вспыльчивый, то это еще не бесы абсолютно. Есть характер. И с характером надо расправляться не таким образом, что изгонять бесов. А просто надо бороться с характером, как написано, удерживая язык свой от зла. Иногда глупости делают, когда начинают издеваться над, над бесами. Ну, изгнание начинается, а они начинают говорить, там, ну, смеяться над бесами. Михаил Архангел, споря с сатаной Моисеевым теле, не смел произнести укоризненного слова. Он сказал, да запретит тебе Господь. То есть это могущественное царство сатанинское. И только когда мы действуем по Писанию, в рамках Писания, с верой, тогда бесы покоряются. А когда вот эти песни, знаешь, поют там ну, новшества, вешайся, вешайся лукавый, вот скоро будет тебе то-то и то-то, ну и такое, и так далее. Это, это глупости все. Это глупости. Или начинают долго говорить с бесами, это неправильно. Или человека, как мы уже немножко отметили, травма мозга, они изгоняют бесов. То есть есть определенные ошибки и даже нелепости, когда когда действительно там бесов нет, а люди занимаются изгнанием бесов. Поэтому есть и такая проблема, если вот самокритично подходить к этим делам. Каким чином можно поднять духовность в Украине на належный уровень? Вы знаете, только когда у людей перестанут их турбувать, какие-то материальные ценности, какие люди будут больше Не турбуватися про хліб насущний, завтрашній, про долю тих дітей, про долю внуки. Бо кожен турбується, що завтра буде. Якщо я захворію, якщо зі мною хто мені допоможе? Держава не допоможе. Тільки порішаються якісь такі питання соціальні, і я думаю, що люди стануть кращі, стануть добріші і будуть мати час і. отводить их храмы и заниматься больше и семьей, давать и часу и і і внукам, и і сами отдыхать больше. Начать нужно с садика. Садик, школа, так далее. Иисус сказал своим ученикам перед вознесением на небо «Идите и несите мое слово аж до края земли. И всякий, кто верует, и покается, спасен будет. То есть, если мы верующие люди, и наш Бог и наш Спаситель заповедал нам идти и нести Его Слово людям, вот, я думаю, это должны делать мы, чтобы Слово Божье проникало в сердца и умы людей. что не все люди принимают это служение, и можно в интернете даже прочитать много критичных отзывов на адресу служения звільнення. Как бы вы ответили этим людям? Это не новость, потому что Христос изгонял бесов, и фарисеи пришли к нему и говорят, они ему фарисей так, ты изгоняешь бесов силой Вильзевола, помните? Поэтому будут обязательно критики, обязательно критики. И я слышал эти критичные замечания. Ну, некоторые говорят, вот а, М -м -м, Христос подошел, раз сказал бесу, он ушел, а вы там днями молитесь. А, и, и Христос сразу изгонял беса, а у вас там молитесь, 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 э -э, то немножко получили свободу, то вот, наконец вот полностью свободные, надо изгонять бесов вот конкретно, подошел, сказал ему, и бес ушел. Я говорю, пожалуйста, пожалуйста, если сможешь, пошли. В этом служении, Люда, безработицы никогда не будет. Здесь сколько проблем. И обрати внимание, зайти в любую христианскую церковь, любой конфессии, посмотри на лица посещающих, и ты увидишь среди этих лиц странных людей, очень странных людей потому что они нуждаются в освобождении. Некоторые критикуют это служение, говоря, что это чушь, это ерунда, это глупости различные. А когда побывают на служении и видят, как бесы выходят с криком, они говорят, да, это реальность. А потом те же люди говорят, кто этого не знает, это в воскресной школе все знают, что бесов надо изгонять. Люди меняются. Но есть люди, которые очень жестко критикуют. Знаешь, есть какая группа? Есть группа людей, которая отлично понимает, что если заняться этим служением, надо бросить вальяжное христианство. Надо заниматься постами, молитвами, святостью, чистотой. И они соображают, что надо заниматься этим. И они не хотят этого. И потому лучше критиковать, Лучше говорить резкие вещи за тем, чтобы как-то себя оправдать. Потому что они отлично понимают, что это серьезная битва и, и потому они не хотят этого делать. Кто-то умную мысль сказал, что самая большая опасность в духовной жизни это бояться духовных опасностей. То есть я ничего не делаю. Ну, например, у меня нет никаких проблем с теми, кто не исцеляется, потому что я никогда не молюсь за исцеление, говорит один человек. У меня нет проблем с изгнанием бесов. Я никогда не молюсь об изгнании бесов. И они ни к чего, не делая, критикуют тех, что хоть кто-то что-то делает. Поэтому критика это серьезная вещь, и в наше время это это есть, это есть. Единственное, что когда придет проблема в их жизнь, их стратегия и их богословие им не помогут, потому что духовные битвы и дьявол это реальность, и бесы это реальность. Но когда они приступ... когда приступают с грязными сердцами, наскоком кавалерийским, там и сейчас. Тоже проблема, тоже проблема. Помню, в одной церкви начали молиться. Неподготовленные, так без святости, чистоты начали молиться. А бес ему говорил, я ваш хор уже разрушил. Теперь буду разрушать семьи служителей. И действительно, у семьях служителей начались проблемы, дети начали уходить в мир, ну и прочие вещи. Это духовная война, и только когда мы сокрыты во Христе Иисусе, мы будем победителями. А критика, критика всегда была, есть и будет. Может быть, в какой-то мере критика и нужна, что, и нужна в какой-то мере не жесткая критика, а может и нужно такой трезвый взгляд. Иногда те, которые занимаются этим служением, тоже делают неправильности. Но критика, когда ты критикуешь, а ничего не делаешь, это неправильно. Целковский, по-моему, сказал так. Не нравится? Критикуй. Критикуешь? Предлагай. Предлагаешь? Выполняй. Дуже дякуємо Віктору Павловичу. Дорогі друзі, сподіваємося, ми всі серйозно задумалися над питаннями, які порушувалися протягом цієї програми. Наша ціль не залякати вас, тому що людині, життя якої повністю віддане Господу Ісусу Христу, боятися нічого. Ісус Христос є надійним захистом, надійною опорою від всілякого демонічного втручання. Але для того, щоб мати право не боятися, треба мати певність у тому, що твоє життя належить Господу, віддати своє життя, присвятити себе на служіння Господу Ісусу Христу, отримати впевненість у вічному спасінні. У праві жити без жодного страху, а в повній свободі. Ви можете, відвідуючи богослужіння у церкві Християн Віри Івангельської міста Івано-Франківська. Чекаємо, друзі, вас щонеділі о 10-й і 18-й годині. Щопонеділка і щосереди, о 19-й годині. За адресою вулиця Мочульського, 1 в Івано-Франківську. Щосуботи, о двадцятій годині. На хвилях обласного радіо слухайте радіо програму Вірою. І залишайтеся з нами. Наша програма виходить в ефір щонеділі, орієнтовно о 8 ранку і о шістнадцятій годині. На на каналі телерадіо компанії, третя студія. Час трансляції може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач і неодмінно зустрінемося. Хай Бог благословить усіх вас. Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 як отримати спасіння, як звільнитись від гріха, як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми, Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Дивіться телепрограму Вірую на каналі ТРК Третя студія щонеділі о 17.00 і щопонеділка о 9.00. ранку.